Тили-тили-ти-тили-ли-тили-ли-ли. Реальная история. Присылает письмо человек и просит о помощи. И у человека сложились так обстоятельства, что у него самого с мозгами плохо, у его детей с мозгами плохо, у мужа с глазами плохо, с мозгами плохо. И та среда, в которой человек проживает, там тоже с мозгами плохо. Вопрос. Можно ли просто тупо взять и перепрограммировать человека на другую жизнь? Точно так же, как вывести из болезни детей и так далее. Ну, то есть сделал там консультацию, перепрограммировал, перепрошил, и вот эта курочка-ряба понеслась снова тук-тук-тук-тук-тук-тук. Насколько это этично? Насколько это результативно? Ай-яй-яй, вмешиваетесь. Да. Боги имеют право. Таки да. Вот вопрос этики, ведь он же стоит, с одной стороны. А с другой стороны, смотри, какая тема возникает. Если мы начнем говорить, ну вот как может вырасти здоровым ребенок, если он находится в больной среде? Как может вырасти мать, превратиться в здоровую, если она находится в больной среде? Как может мать вообще помочь выздороветь ребенку, если она сама болеет и не выздоровела? В первую очередь, что ей надо? Ей надо самой, как знаешь, как маски в самолете. Сначала оденьте себе, потом ребенку. Ну вот смотри, это да. Но с другой стороны, тогда сохраняется объективная реальность. Но если мы сейчас работаем с памятью, объективная реальность сохраняется только в памяти. Почему мы не можем ее взломать в этих моментах? Да. Почему? Можем? Можем. А почему не попробовать? Пора об этом говорить. Пора. Но тут же куча людей напишут: а морально-этические нормы, какое вы право имеете вмешиваться в судьбу, в карму? Там. Знаешь, что мне хочется ответить? Но вы же ждете, когда вам Бог поможет. Спасителя. Спасителя же ждете. Ну, ты сейчас получишь кучу комментариев, что вы вообще сумасшедшие. Возомнили себе. Возомнили, да. Но, видишь, вот те возможности, которые дает взлом памяти, и это не в конкретном человеке, это же мы пошли значительно шире. То есть отражение того, что мы сейчас на последнем курсе вытворяем, оно сейчас пойдет в реальность в жизни. Человек будет видеть, как меняются события, меняется погода, меняется природа, меняется уровень государств, меняется. И это все будет меняться в плюс, а не в минус. В плюс, и меняться оно очень с большой скоростью сейчас начнется, прям множественно. Ну, потому что если уже туда вломились, тем более создав свое коллективное, то почему бы не пошалить и не оставить этот контур, типа это не я. Да. А если все я, то я хочу играть в любви и счастье. Я хочу играть в здоровье, в радости, в развитом обществе, в счастливом обществе, в обществе, которое развивается, у которого много озарений, открытий в медицине, много открытий в науке, много открытий технологического, технического склада, в айтишных технологиях и так далее. Даже вплоть до управления, полным управлением искусственным интеллектом, когда он управляется сознанием человека. Но никак иначе. А не то, что компьютер уже победил. Не то, что искусственный интеллект есть свое сознание. Нет. Его нету. Это все только сознание. Человек. Искусственный интеллект существует в нашем сознании, но никак иначе. Да. Нельзя из человека сделать вот туалетную бумажку, которая обслуживает объективную реальность. Это то, что сделала религия. Ну, никак нельзя. Это глупо. И то, что продолжает делать наука. Заметь, при этом вот наука-то, если она действительно сейчас ярко проявится, она проявится ярко согласно последним настройкам и изменениям в памяти. То есть, если раньше наука очень боялась конфликта с религией, то есть доминанта религии в обществе настолько была сильна, что казалось бы, нет, мы не религии, но все равно на Пасху идем и красим яйца. Да? Но вот сейчас эти все перемены, они сейчас будут очень ярко заметны. И тогда наука будет приносить те факты, которые будут говорить и о вреде религии. Плюс, кстати, помнишь, полгода назад в Польше мы работали, что религия начнет раскрываться, вся грязь религиозная поплывет. Она сейчас плывет вовсю, и ты наблюдаешь это, и просто офигеваешь. И не только религиозная поплыла.
Если вот этот контур пошел плыть, почему не взять конкретного человека и конкретно не перепрограммировать? И, кстати, вот даже как мы вчера на курсе говорили, есть варианты, например, когда мы вмешивались действительно с перепрограммированием. Это когда человек умственно отсталый, это когда человек психически больной и не в состоянии контролировать реальность. Когда человек недостаточно образован для того, чтобы вообще понять, о чем ты говоришь, но при этом болезнь наступает. Когда человек настолько серьезно болен, что у него не хватает времени на осознавание, и надо как-то зацепиться за жизнь, дабы он не умер, в принципе, чтобы сохранить ему жизнь. Опять-таки, когда человек, например, изолирован от общества, например, находится в тюрьме или в дурдоме или еще где-то, да, то есть там, где у него нет возможности, свободы выйти и проявляться. А вот тогда перепрограммирование, оно вообще ложится естественным образом. А когда вот живой человек ходит по улице. Живой и здоровый. Живой и здоровый. Ходит по улице. Но он несчастный. Он в себя не верит. У него все плохо. У него то, у него то, у него то. Он живет в объективной реальности, которая для него ад. Ему ее поменять на рай? Да. Знаешь, как это, как пересадить муравей, который попал в какашку, взять так под водичкой помыть, пополоскать в лужице и посадить на травушку. Вопрос, не засрет ли он снова травушку, как в ту какашку, в которую Знаешь, он залез? Не попадет ли, не вернется ли он в какашку назад? Вернется это, он проделает путь, за путь он изменится. Точно, да. А тут он просто засрется. Тут не начнет ли какать там, где живет? Да. В раю. Да. Вот, какать в раю не начнет. А ведь начнет. А ведь начнет, потому что камень падает всегда вниз. Да. Так вот, понимаешь, вот этот момент насчет начнет и насчет целесообразности перепрограммирования человека, да, когда память затирается и кажется, бери, живи, следующую жизнь счастливую и здоровую в этом же теле. Вот точка старта. А человек будет автоматически жить так, как он и жил. На ограниченном ресурсе, который получил. Да, то есть, он просто сожрет тот ресурс, сожрет этот ресурс, сам его не сумеет воспроизвести, потому что не осознает себя счастливым и себя создателем, да, и он просто его сожрет и начнет падать камнем вниз, то есть опять требовать: дай Боже, дай мне сил. Да. Прикинь. Да. Ты знаешь, насчет грязи, я просто замечала, ну вот даже с тобой вместе у нас были такие истории, когда мы летели украинскими авиалиниями один раз, а потом мы ехали вместе с израильтянами, и потом, когда мы были с китайцами, да, так вот, смотри, вот казалось бы, люди помещаются в абсолютно чистые условия, чистые самолеты, чистая природа, вот как тогда с китайцами было, чистый коттедж, как там с иудеями было, и вот люди помещаются в абсолютную чистоту, красоту. И вот они выходят оттуда. И начинают засирать. И вот выходят оттуда. А после них там просто смотришь, и это кобздец. То есть это недостаток образования, это недостаток воспитания, это недостаток культурного образования. Это отсутствие благодарности тому, что имеешь. Это полное отсутствие благодарности себе. Что получил. Да. Получил тело и не благодарен. Получил жизнь и не благодарен. Да. Но самое главное, вот сколько бы ты им не давал новых домов, они будут засраны. Сколько бы ты их не вывозил на новые водопады, они все равно там пикник устроят такой, что этот водопад утонет в их говне. Да. Точно так же, вот, ну просто, что бы ни дал, человек засрет, потому что он не может иначе. Он, не умеет убирать за собой. Он ждет, что за ним уберут. Но видишь, тогда получается... Все должны ему, Бог должен. Смотри тогда, на чем это рождается. Одно дело неблагодарность, да, а второе дело гордыня. Конечно, жадность и гордыня. Эти гои за мной уберут. Да. Эти недоумки отношения Китая и Вьетнаме, они должны. Китай выше Вьетнама в своей голове.
А на самом деле даже внешний хер различишь. Да, и при этом ты приехал в их страну, И да, ты на их приехал землю. в их стране, чтобы в их стране Да. нагадить. Свои же ты не Да, гадишь. да. Китайцы-то у себя чистые. И в Сингапуре они не гадят. А во Вьетнаме трава не расти, блин. Понимаешь? Вот когда ты вот это наблюдал в путешествиях, то получается, что у человека является провокацией? Гордыня, эго, я. Я не вижу в нем своего зеркала. Я не благодарен ему за то, что у него такая красивая природа, чистые водопады, все убрано, все. За то, что он меня пускает там пожрать с моим пикничком, что я с собой Ах, у потяну. тебя так красиво. Значит, ты там наворовал или еще что-нибудь. Главное, чтобы самому стать легче почувствовать, да? Вот тебе Или я Тора тебе отношение закидаю. к гоям. Да. Поэтому можно Это- нагадить. А это недостаток воспитания интеллекта, и это неосознание того момента, что абсолютно в каждом человеке отражаешься ты, и ты ему не благодарен. Да, Более того, это неосознание того момента, что каждый человек говорит тебе то, что ты хочешь услышать, то, что тебе надо услышать. на это уровне ты твоей говоришь сути. устами человека. Это ты говоришь себе устами человека. Да. Вот она практика легализации чувств, которая невероятно работает при аутизме. Да. Да, это так. И тогда надо ли перепрограммировать? Ты знаешь, что? Смотри, нет, да, и при этом смотри, если не перепрограммировать, да, а оставить ждать, что человек сам вернется, да, кому, как ты думаешь, в твоем вот объективном, субъективном мире, то есть в моей жизни появляется что? Пауза, ожидание. А значит, появляется сон, который, как знаешь, как за спиной становится, и постепенно он превратится в страх, в ожидание ножа в спину. Исчезает интерес играть. Вот смотри, Тухнет. точно так же Бог заснул. Да. А заснул, потому что вот именно это ожидание. То есть ты, как это, знаешь, так... Это то же самое, если на образ положить, то же самое в теле. Если вирус влетел, да, и ты заболел, и если не лечить себя, то есть не заботиться о себе, а подумать, он сам вылечится, да, в смысле, в каком плане? Или там, или закидать искусственно таблетками, там просто не думая, то есть бездумно, бездумно, и не обращать на это внимания, то вот это нечто, оно сначала, как герпес, кстати, заснет, а потом периодически будет просыпаться в каком-нибудь месте. Пум, взрывом. Вот смотри, тогда Богу понадобилось создать болезнь. Да. Вот этому вынесенному Богу. Да. Надо создать болезнь для того, чтобы была игра, что болезнь тебя подвинет в развитие. И ты начнешь думать головой, а не только в нее есть. Но болезнь, получается, сама по себе перестает быть интересной. И тогда Бог отворачивается и спит. А вы играете, хоть задушитесь, хоть засритесь. Главное, что тело ждет, да? Да. Понимаешь? Вот этот механизм. А тело ждет спасителя. Спаситель, спаси меня от боли. А приходит... Подожди, научись ходить в туалет. Научись убирать за собой. Научись быть благодарным. себе. Да? Спаси себя сам. Да. Это точно так же, как вот эта мама, которая говорит, чем я могу помочь своим детям? Вот чем я могу помочь? Они у меня аутисты, там страдают, и я страдаю. Чем ты можешь помочь? Только через себя. Сначала помоги себе, покажи, что ты это можешь. Не перестань страдать, а стань счастливой. Дети становятся счастливы. Муж сбежал от нее и пить перестал. И она говорит, о чудо. Ну, видишь, мы говорили всегда, что мужчина, когда сбегает от женщины, которая его давит и которая нуждается в алкоголике, у него появляется шанс перестать пить, начать жить по-другому. И очень часто один побег от одной самки богомола дает возможность на счастливую жизнь. Сколько раз такое было.
Вот, наблюдал, и даже смешно было. Точно так же, как и женщина, сбежавшая от абьюзера. Но для того, чтобы сбежать от абьюзера, ей надо почувствовать в себе силу, ей надо почувствовать себя, развернуться к себе и так далее. И тогда у нее появляется шанс на здоровые отношения. А иначе она такого же найдет. Еще даже хуже. А для того, чтобы вернуть себя, надо почувствовать благодарность этому абьюзеру. Да. Благодарность искреннюю, невероятная. Потому абсолютную. Что все абсолютно мужья делают для жен, а жены делают для мужей. Это вообще... Вот даже если посмотреть, насколько сложен процесс, вот обоюдно, смотри, вот к зеркалу подошло, казалось бы, да, мы поворачиваемся в зеркале, это все синхронно. Но тут же получается, мы же разнополые, мы же выросли в разных условиях, у нас разные родители, у нас разные задачи на жизнь и так далее. А при этом мы настолько синхронно друг для друга проявляемся, что даже сама синхронность, вот эта невероятная по сложности и по количеству задействованных нейронов, чтобы это вот так выстроить именно в реальности. Тут даже с точки зрения математики, если посмотреть, так ты охреневаешь от сложности этой игрушки. И при этом какая она кайфовая. Но ведь это так и есть. Муж полностью все делает для жены. Все. Движения, жесты, слова, возмущение, действия, злость, материальное проявление. Все для нее. Только чтобы ты стала сильнее, мудрее, умнее и увидела, пришла к себе. Точно так же жена для него. И это происходит одномоментно. Да. И времени ты же в этом к зеркалу нет. подходишь, ты поднимаешь руку, отражение поднимает руку. А теперь добавь не только муж и жена, а коллеги на работе, люди на улице и так далее. И вот это ж надо, чтобы вот этот микс стыковки миров полностью соответствовал вот эти зеркалу. меркапки, да? Да. Это вот с точки зрения геометрии, когда на это смотришь, ты охреневаешь от этой красоты, от этой сложности. Да. Но при этом это невероятно. Это неповторимый каждый миг. Да, это настолько правда. Неповторимый каждый узор. Да, и он, мало того, он непредсказуемый. Когда идет вот это, когда ты не осознаешь, когда ты в игре находишься, он непредсказуем. Но когда в игре. А когда ты смотришь, когда ты понимаешь, ты видишь, насколько пазл. Да, игра в Тетрис. Да. Невероятно. Такие вещи, кажется, просто и сложно все одномоментно. Но при этом вот каждый раз, когда подходишь к какой-то теме именно в игре, не с позиции Бога. С позиции Бога становится очевидно. Слушай, все, там уже все решено. Нечего туда и влазить. А вот когда ты в самой игре и с позиции игрока воспринимаешь это дело, то ты начинаешь задаваться вопросами и моральности, и целесообразности, там, и так далее. А если ты смотришь с позиции создателя, то у тебя одна позиция. Интересно тебе досмотреть этот фильм или неинтересно? И если тебе интересно, валим. Неинтересно, так погнали туда, где интересно. Так же. Конечно. Вот 3 разные точки восприятия, которые дают абсолютно разные варианты при работе с одной и той же психотехникой. Угу. Вопрос управления восприятием. Как воспринимаешь, такой результат и имеешь. Угу. Но мне на самом деле вот с позиции создания абсолютно интересно взять и попробовать перепрограммировать людей коллективно. Но коллективное с памятью мы сейчас делаем, но люди работают сами с собой, да? Ну да. Мы просто этому учим. А если брать с позиции, что мы работаем, то это не консультационный формат. Нет, конечно. Тогда надо сделать практический формат. Вот реально мы приходим к этому. То есть взять какие-то моменты такие жесткие и набрать группу. Но человек работает сам, мы научим. Без объяснений, без ничего, потому что объяснение, видишь, это очень это уже длинная процесс логическая цепочка. Долгий, да, долгий процесс. Человек проходит все, это несколько лет учебы. Да. Световых лет несколько. Да, несколько световых лет. Еще тогда сегодня такая тема после погружений. Вот. Да, это на самом деле. А вот просто без объяснений и практика, делай раз, практика, делай практика. два, делай 3, да, делай практика. Потому что мы очень часто говорим, и есть же у нас практики и в открытом, и в закрытом, да, и очень часто говорит, делайте вот это. А человек, знаешь, как тот курочку завел, он так делает, это не все даже и начинают, да, но я про тех, кто начал. То есть завел, и он делает.
И вот видишь, к чему мы приходим. Да. Если у него мозгов нет, то если он не понимает суть, Да. то курочка ряба сдулась. То ты тогда только ты уж увел внимание, отвлекся, и уже ребенок улез в говно. Курочка остановилась, никак сама не заведется. Потому что суть надо понимать. Смотри, вот та же самая практика зеркала. Самая начальная, да? Первые шаги инфодайинга. Еще до инфодайинга практика зеркала была. Вон в управлении восприятием она описана. Люди, которые с тех времен смотрят наши первые ролики, где вот мне казалось, когда впервые была проговорена практика зеркала, на самых-самых ранних роликах, она же очевидна, да? Вот есть вещи, которые, но для того, чтобы понять суть, надо иметь одну извилину, и ту прямую, да? И мне казалось тогда, что суть вообще очевидна. И мы же тогда не перезаписывали ролик несколько лет. А потом я поняла. Люди дошли до того, это чат мамок показал, что они просто тупо брали, переписывали на бумажку. Я красивая, я умная, я такая. Да. Я люблю себя. Я люблю себя. И читали по бумажке. Ничего не напоминает. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. И я читаю это, и у меня аж дыхание перекрыло. А потом нашлись еще те умные, которые начали говорить: я ненавижу себя, я такая, я сякая. Ой, и у них пошло вот... потом в жизни. И да. у них в жизни пошел крах. Вот знаешь, вот стой и... Вот да. это реально стой и понось кругом. Да, и да. спрашиваю, почему у вас платье кругом грязное? И костюмы забрызганы мелкодисперсно. Ну так потому, что ты это сейчас творишь здесь, да? И у меня тогда был ступор, и я тогда записала другой ролик. Другой ролик, где, казалось, объяснила еще более подробно. Но показалось. Мне это показалось. И ты знаешь, казалось бы, одна практика. В книгу «Иллюзионист» я постаралась ее описать вообще вот так, чтобы... Ну вот вообще. Ну вот совсем. И я не знаю, получилось ли. То есть, понимаешь, казалось бы, достаточно всего лишь понять саму суть, что ты делаешь. Вот, а суть – это 3 слова. Смотри, а человеку на самом деле все равно. Ты вот, мы показываем, пишем, объясняем, без разницы. А человеку надо, чтобы забрать вот эту... Если ты забираешь эту бумажку у него, да, то человек должен стоять перед зеркалом, а у него в голове возникать откуда-то мысли, как Бог так шепчет: скажи. Так что этот суфлер такой: я люблю себя, я люблю себя, я оценю себя. И так, знаешь, и спросишь: а откуда приходят мысли, откуда к вам приходят мысли? Как вы считаете, наука так спросит, откуда приходят? Там или наука, или эзотерика, да? Высший разум. Это не я, это откуда-то, да, приходит. Да, правильно. Это не мысли, не наши. Ты слышала так? Мысли не наши, да. А религия какая-то, это Бог шепчет. Представляешь, какой? И человек, знаешь, стоит, да, без разницы. И человек, да, понимаешь, и ждет спасителя, который нашепчет: я люблю себя, как эхо такое. Представляешь? То есть суфлера ждет. Да. И мысли, и говорит, что мысли это не мои. Это о чем говорит? О том, что человек даже не учится. Даже если это не твои поначалу мысли, сделай их своими, да? То есть запомни эти мысли. Хотя бы начни отсюда. А человек все равно даже здесь он даже не запомнит, не использует свою память, потому что память забита школами, садиками и программами другими. Вот. И все равно будет стоять и ждать. Ну вот смотри, для чего-то ж надо было вынести вот этот мыслительный процесс на высшие силы. И на все остальное, да? И в науке, и в религии, заметьте. То есть как 2 крыла одной бабочки. Да. А для чего? Вот религия вообще очень четко показывает. Она говорит: мы наместники Бога на земле. И мы тебе шепчем в ухо. Мало того, религия, когда проходит молитва, хоть один человек слушает слова и суть ловит, а бы шептали в ухо. А бы что-то звучало, да. Так смотри, и точно так же наука.
почитай комментарии под нашими роликами периодически, там на Ютубе, в ТикТоке. Откуда вы это берете? Кто вам это сказал? Да. Откуда вы это знаете? У них даже мысли не возникает. Что ты можешь быть авторитетом у себя? Да. Ты прикинь? Да. То есть у них даже мысли не возникает, что все знания в тебе. Да. Все в тебе. Если ты развернулся к себе, то ты можешь открыть любой ящик Пандоры и ответить на любой вопрос. У тебя есть чувства, у тебя есть разум. Да, даже мысли не возникает. И на этом такой. уровне, где ты дома, ты одно я. Я у всех одно. Да. У человека даже мысли сюда нет. У человека все равно кто-то ему должен сказать. Тогда он это будет говорить. Или чувствовать, или как-то знать, что это так. Понимаешь, то есть любой авторитет. При этом ты знаешь, что мне очень понравилось, что уже есть интересные научные открытия. В 2022 году вручалась Нобелевская премия. Они не пошли широко объясняться их суть. Но суть-то в том, что наука приходит к тому, что все, что до этого говорила наука, пытаясь сохранить объективную реальность и Бога, упирается в то, что объективной реальности нету. И даже уже за это вручена Нобелевская премия. Бог таки нашептал им. Но нашептал. Интуиция у них есть вместо разума, понимаешь? Ну зачем им разум? Искусственный зачем им чувства? Интеллект или природный интеллект нашептал. Высшие силы с инопланетянами откатили и прилетели. Да. Кстати, на эту тему можно создавать игры для Стёба. Стёб – это развитие цивилизации через Стёб будет идти. Так оно всегда идет через Стёб. Но видишь, даже, казалось бы, Стёб, самый стёбный Стёб, который мог быть, например, в буддизме, в индуизме, да, пришел ты и лингам потер, и будешь ты счастливый, да? Ну, казалось бы, ну куда стёбнее. А он превратился в серьезность. И благодаря этой серьезности сегодня эти земли имеют сексуальные проблемы. Серьезно? Отношения мужчина-женщина, половой признак и во что превратили женщин там. Что посеяли, то и пожали. Вот тебе и развитие интеллекта, развитие образования и так далее. Пошутил, а человек подхватил это как серьезность. И... Бог же шутил. Да, точно. Точно. Авторитет же Бог пошутил. А это серьезно воспринимается. Это как родитель ребенку может сказать: это букашка там, она тебе машет кулачком. И ребенок-то точно и испугается. На меня букашка машет кулачком. Представляешь? То есть родитель не подумает, а ребенок серьезно воспримет. Вот так мы живем на самом деле. С мозгами вот такого ребенка. Да. С абсолютным доверием родителю, раскрывшись. А родителем является любой авторитет. То есть Бог, религия, наука. Так вот, все-таки, если возвращаясь к нашей теме по поводу перепрограммирования, может, все-таки имеет смысл, чтобы человек перепрограммировал, перевести это в саморежим и обучать конкретно, когда сам человек перепрограммирует себя, свою жизнь. Кто-то тут же создаст авторитет, назовет это самогипнозом. Для кого-то это и будет самогипноз, кто не смог войти в просоночное состояние. Ну и прекрасно, у самогипноза нет ничего плохого, и он навредить себе не может. А кто-то войдет в состояние инфодайинга, и у него торкнет, и у него жизнь круто поменяется. И это, в принципе, достаточно безопасная тема. А потом подхватится интерес, и пошло развитие. Пошло развитие, да. Можно такую тему подумать. Можно. И это круто. И человека... Это на разные уровни развития интеллекта. Да, смотри, у человека перещелкнет, начнет интерес, по человеку пошло развитие, а у человека, когда интерес, человек становится счастливым. И смотри, все, человек выходит в счастье. То есть, если мы достали из дерьма, вынесли, и он снова погрузится в дерьмо, это одна тема. А другая тема, ты ему говоришь: вот делай так, идешь делай там, так. Там рай, так, да? И ты дойдешь до туда. Да. Вот просто ты будешь делать вот это, и в голове своем представлять рай, и видеть эти ворота, в которые ты входишь. И в какой-то момент, знаешь, человек, путь прописан, он делает, идет, а потом так раз, блеснуло что-то.
у него интерес так проявился, он уже уюху, и вот он выход и так раз, и приходит в рай. Это на образы. Ну да. Но надо подумать в эту сторону, потому что реально... Вот, это реально, на самом деле реально таким образом база можно... офигенная, да. но она сложная. Она сложная. И она с точки зрения морали, ну, я говорю условно мораль. На самом деле... На самом деле, с точки зрения создания пофиг на мораль. Да, да. Во-первых. А во-вторых, техника... перепрограммирования. Она на самом деле не сложная. Она сложной становится, когда... Ты не умеешь грузить. Да, да. Когда ты не раскачан. Когда ты начинаешь раскачиваться, она становится интересной. У тебя начинают открываться. То есть тебе становится интересно самим играть. Самим. Это так же, как нам с тобой, мы с тобой каждый раз, вот мы открывали что-то, и мы валили, вау, интересно. Потом работаем с людьми, консультации, мы сразу же это пускаем курсы, да, а потом, когда мы выдали все, да, у нас идет такое и в этот момент мы, общаясь с тобой абсолютно искренне, у нас проявляется, слушай, а вот это ж ведь мы не заметили, вау! И опять. Так вот это вау работает как наркотик. Вот это вау называется озарение. Это точно так же и в науке. Человек может за озарение... Это реальный наркотик. В этот момент идет такой всплеск гормональный. Счастья. Наркотик счастья, да. Гормон счастья. Гормон счастья. Когда у тебя такой всплеск идет, и даже вот эти научные наши деятели, открыватели там и так далее, пора работать, да, они же тоже за вот этот всплеск вау, за озарение готовы 100 лет работать и диссертации писать на 100 страниц там или на 1000, которые вообще нахер никому не нужны, а само озарение – это вот одно предложение. И оно в суть, именно сама суть. И она работает как наркотик на самом деле. И мы тоже на этих озарениях, когда сидим, мы понимаем, что когда человек доходит до того момента, когда у него начинаются озарения, то все, его от любимого дела за уши не оттянешь. Он будет жить в этих озарениях, он будет спать в этих озарениях, он будет полностью в них находиться. А их становится все больше и больше. Просто. Я помню, сейчас мы уже, как это сказать... Мы привыкли к этому состоянию, да? Ну да, что каждый день накрывает. Да, и по ночам. И это настолько вот наполняет, да? А раньше, вспомни в начале, как это было, вот озарение, да? И ты понимаешь, я помню, как ты меня, вообще в самом начале я погружаюсь, и значит, тема у нас, да? Я вхожу в эту тему, и вдруг в какой-то момент я понимаю, идет целый поток ответов. А мне, помнишь, я говорила, что мне надо 20 языков иметь, чтобы тебе говорить все то, что идет. То есть не хватало вот этого объема не хватало вот эту информацию всю выдать. Я теряла нить, теряла. И ты говоришь, возвращайся, да? Потому что теряешь мысли от большого объема. А когда постепенно стал вот это, к этому привыкать, то ты просто одномоментно видишь все сразу, и все сразу ложишь на слова. И этот поток, он выравнивается. Я помню, поначалу меня растаскивало, а теперь у меня просто выравнивается четко поток, и пошел ответ. И когда мы с тобой тых, у нас идет просто невероятный. И это постоянно интересно. А раньше это было так. Я помню даже когда сидишь в этих озарениях уже, да, даже домой приехал, любое действие вызывает озарение. И я понимаю, что не знаю, что делать. То есть столько информации валится, и хочется и записывать, и хочется что-то же делать, и хочется... А сейчас это настолько уже управляешь этим. Уже управляешь, да. Надо, сконцентрировал внимание. Управляешь, да. Нужен ответ. Почувствовал, ответил. Надо подумать о таких тренировках. Да. О практическом подходе. Так, пора работать. Крутая курс штука. Начинается. Есть о чем еще подумать. Где сконцентрировать внимание. Да.